Вот и у нас зима началась. Снега выпало сегодня много, почти 15 сантиметров. А вот елочки собирают. Скоро их будут увозить. Складывают их в одну кучу. И потом уже специалисты забирают елочки. Какая красивая природа, когда выпадет первый снег. Но у нас он не первый. Говорят, в Германии снега нет. Нет, есть. Правда, он недолго сохраняется. Но такая красивая зимняя погода после Нового года очень радует и поднимает хорошее настроение. Новогодняя зимняя погода. Как все красиво. Идешь по велосипедной дорожке и радуешься. Как все прекрасно. Зимняя дорога. Какая она красивая. Идешь, гуляешь. Настроение прекрасное. Всем друзьям хорошее вам настроение, здоровья, оставайтесь здоровыми, радуйтесь жизни. Она у нас одна.